Всем привет! Совсем скоро наступает канун Дня всех святых, он же Хэллоуин, и мы сделали для вас подборку из самых атмосферных ужастиков. Сразу скажу, что таких фильмов, как «Кошмар на улице Вязов» или «Пятница 13» не будет. А если вам не интересно празднование Хэллоуина, то вы можете просто посмотреть подборку хороших атмосферных фильмов. Забыла сказать, что места в нашем топе распределены не от самого худшего к самому лучшему, а просто так. Поэтому не заморачивайтесь и смотрите наш топ. Героиня нашего первого фильма, а точнее мультфильма, получила в подарок вот такие странные предметы. Это нитки и пуговицы. Угадайте для чего? Пятое место. «Каролина в стране кошмаров». Это экранизация книги неповторимого Нила Геймана. Маленькая девочка переезжает с семьей в новый дом. Дом со своей темной, загадочной историей. Мистическая, а временами жуткая обстановка не может оставить равнодушным. К слову, фанатам произведений Тима Бертона наверняка понравится эта картина. Мы не могли не включить этот мультфильм в топ, потому что в нем передается та самая жуткая, загадочная атмосфера, которая присуща Хэллоуину. Если вы верите, что в ночь на Хэллоуин границы между миром живых и миром мертвых стираются, то следующий фильм вам понравится. На четвертом месте старый добрый фильм «Фокус-покус». Сразу скажу, это комедия 93-го года с Бет Мидлер, Сарой Джессикой Паркер и Кэти Наджими в главных ролях. Сказочный, забавный, возвращающий в детство фильм с потрясающими актерами и завораживающей музыкой. Здесь оживает легенда о сестрах Сандерсон. Если в ночь Хэллоуина в доме сестер свечу зажжет невинная девушка, то ведьмы восстанут из могил и будут питаться детскими душами ради вечной молодости. Этот фильм вы можете посмотреть как в кругу друзей, так и со своими родными, мамами, папами, бабушками, дедушками, братьями, сестрами и так далее, и всем будет одинаково интересно. Следующий фильм будет о тех, о ком мы так часто говорим, особенно в этот праздник, но так мало знаем. Четвертое место с «Фокусом-покусом» разделил фильм «Ведьмы» 90-го года. Бабушкина сказка, рассказанная перед сном, оказывается совсем не сказкой, а самым настоящим волшебством наяву. В борьбе добра и зла мы узнаем очень много нового об этих магических существах. А самое главное – факт, не подвергающийся сомнениям. Ведьмы есть, и они совсем рядом. Этот фильм один из самых старых в нашем топе, и его я тоже смотрела, когда была совсем маленькой. Этот фильм заставляет поверить тебя в этих существ. В этом фильме архиведьмой была Анжелика Хьюстон, актриса, которая сыграла Мартишу в «Семейке Адамс». Многие боятся клоунов, и мы не могли не взять фильм с таким колоритным персонажем. Но это не прогремевшее оно, это канун Дня всех святых. И вот что у меня есть. По сюжету в Хэллоуин двое ребят находят в пакете со сладостями черную коробку, в которой находится видеокассета с записью фильма ужасов с клоуном в главной роли. Но фильм ли ужасов это? Я советую этот фильм, потому что его нельзя отнести к обычным ужастикам или к современным ужастикам. Это кино скорее ближе к артхаусу, потому что там весь трэш наяву. Ну, люди же любят ужасы. Им же хочется себя напугать, и они же устали от скримеров. Вот вам! Это книга «Кровь Кентукки» от автора детективов Элисона Освальда, героя следующего фильма. Второе место – «Синистер». Синистер! Зловещий фильм с жутчайшими звуковыми эффектами и музыкой. Главный герой, он же писатель, настолько одержим выпуском своего бестселлера, что поселяется в доме, где почти год назад были убиты все жильцы. Леденящая душу трагедия покрыта завесой тайны, и именно эта тайна давит на протяжении всего фильма. Можно сказать, что закончится фильм достаточно неожиданно. У этого фильма есть еще вторая часть, но она не настолько пугающая, как первое. Специально для этого топа я вчера пересматривала этот фильм, и на самых пугающих моментах у меня пропадал интернет, зависал ноутбук, и было очень страшно. Поэтому не смотрите этот фильм в одиночестве. В одиночестве боль! Первое место нашего топа разделили два фильма с оригинальной идеей. «И гаснет свет». Фильм, который может пробудить в вас не только страх, но и интерес. В центре сюжета существо, обитающее в темноте и скрывающее свою историю.
Фильм с неожиданным финалом и жуткой атмосферой. Если вы думаете, что в этом фильме нет ничего пугающего, попробуйте посмотреть его в той самой темноте. И последний в нашем топе фильм «Бабадук». Страшная сказка, снятая с душой, если уместно так сказать о фильме ужасов. История завязывается на ужасной трагедии и самом радостном событии, произошедшими в одной семье в один и тот же день. Хотелось бы упомянуть, что оба эти фильма были сняты на основе короткометражек, для которых есть особое место в нашем топе. Короткометражные фильмы ужасов – отдельное явление. Они могут напугать сильнее, чем полуторачасовой фильм. Короткометражный хоррор легко можно найти на ютубе. Так как у этих фильмов небольшой хронометраж, действия в них разворачиваются очень быстро. Ну и, конечно, мы не могли обойти стороной якутский кинематограф, в котором очень много фильмов ужасов. Несмотря на то, что он снят в 1996 году, он считается одним из самых жутких, страшных и мистических якутских фильмов. На этом у нас все. Пишите в комментариях фильмы, которые напугали вас больше всего. С вами была Рая Соколова. Всем пока! Оценка отлично. Выбери свой путь. Поступай в FCM.